Доброе утро. Сегодня как-то у нас не по плану все пошло. Ну, кто смотрит, это давно уже знает, что у меня четко каждое утро я просыпаюсь, чищу зубы, там умываюсь и иду первым делом. Это у меня кормежка животных. Я отдаю им покушать, выгуливаю собачек, варю кофе. Потом у меня время есть, которое я уделяю исключительно вашим сообщениям. Я на улице сажусь, пью кофеечек, сигаретка и отвечаю на ваши сообщения. Вот. А потом уже все остальное. Там душики, там все процедуры. Ну, все остальное потом. Сегодня это капец. Я не могла подняться. Я проснулась рано. Я должна была ехать вместе с Дэнни в клинику. И я когда проснулась, где-то было часов 7, начало 8, и я поняла, что я даже голову оторвать не могу. У меня такая дикая головная боль была. Просто ужас какой-то. Дэн говорит, ты не оставайся дома, я сам съезжу. Вот, там просто обычный осмотр, типа плановый. Вот. И я осталась дома. И я еще полежала, я уже спать не могла. Я полежала. Надо, кстати, давление померить. Что-то мне вроде как сильно такая головная боль прошла, но все равно такое прям вот как-то нехорошо. Вот. И первым делом я не покормила животных, а пошла в душ. Мне так захотелось вот как-то как смыть что-то с себя, вот эту боль, все. Вот, так что я только после душа сейчас буду кормить. Ну, они, я так смотрю, что они не сильно голодные. У собак там еще есть еда, у котов тоже. Вот. И они уже погуляли. Они все спят опять. Поэтому, ну ладно. Я себе кофе тогда сварю. Вот. И поболтаю с вами. Забираю вас в свой день. Не знаю, чем будем сегодня заниматься, девочки. Посмотрим. В общем, я с вами. В общем, пока мой супруг ездил в магазин, в аптеку, я тут решила приготовить вот такую вот штучку. Это типа наггетсы, но там с сыром внутри и в соусе. В общем, посмотрим, что из этого получится. А приехал Тенечка и привозит вот такую вот штуку. Представляете, это этот самый массажер. Обалдеть можно. Я такой не показывал, потом говорит, сейчас, говорит, давай подвигайся. Подвинул и так массажик спинки сделал. Oh, thank you, my sweet. Thank you. Darling. You will make massage me every day? We got a better one in the other room, actually. Yeah. У нас есть один, но большой такой, знаете, такой прямо капитальный. Там как массаж делает, так прямо аж до костей пробивает. А это такой портативный маленький. Прикольно. Cool. Так, ну, в общем, короче, у меня уже нагрелась духовка. И его надо поставить на 35 минут. You see, honey, I won't try. You go ahead and try that. А? You go ahead and try that. Are you will? Probably not. Why? I'll try it. It's meat. Honey, I know what it is. Chicken. Honey, there's a reason I've never bought it before. Why? Because it's not that good. Are you tried before? Yes, I've had it before. It's Ну, been around for a long короче, time. попробуем. And that's why I won't, Это I на never buy 35 it. минут надо поставить. Старт. А вот там 35 минут.
Это $3, в крайнем случае, если не понравится, выброси. Вот. Ну, на картинке так красиво смотрится. Посмотрим. Вот, если что, что-то другое приготовлю. Ну, а что оно лежит это в морозилке? Надо же попробовать, правильно? Вот. Так что посмотрим, что из этого получится. Вот сегодня долго разговаривала с девочкой одной. И хотела с вами поделиться. Вот что вы на это скажете и вообще, может, кто-то расскажет о своем опыте. Вот что вы думаете по поводу подруг? Вот подруги, да, казалось бы, есть разные такие варианты. Ты можешь считать подругой долгие года человека, да? А потом вдруг наступает момент, когда вот человек полностью меняет свое отношение к тебе. И не из-за того, что там как-то ты изменился по отношению к нему, а самая обычная зависть. И пока шла жизнь нормально, да, вот своим чередом, все было хорошо, все было отлично. А потом, когда у тебя что-то происходит в жизни такое грандиозное, да, и твоя жизнь меняется, а человек полностью совершенно меняет свое отношение к тебе. И настолько, что даже вот сложно, простите, что это так растянуто, потому что я как-то пытаюсь это сформулировать, подобрать какие-то нужные слова, потому что у меня это в голове не укладывается, да, как можно искренне дружить с человеком, да, вот настолько вот близко делить там разные ситуации и разные моменты в жизни. Потом настолько вот, чтобы поглотила зависть, да, что вот прямо ощущается какая-то ненависть. И я уверена в том, что очень многие девчонки, которые приезжают вот в Америку, да, теряют друзей там. Почему так? Почему так происходит, вообще непонятно. Как по мне, да, вот уезжали там подруги, и как-то кто там удачно замуж выходил там или еще что-то. Я, наоборот, радовалась за них. Вот действительно искренне радовалась. А сама столкнулась совсем с другим. Вот, и это очень обидно. Не все, конечно. Нет, конечно же, не все. Есть те, которые так и остались хорошими подругами. И все, но многие просто вот отошли. И знаете, вот это вот переезд в моей жизни, лично в моей жизни, выступил как лакмусовая бумажка такая, да, вот. Кто есть кто показал. И вот почему вышла эта тема, потому что позвонила моя приятельница и рассказывала там, она делилась своими своей радостью, там что предложение, там кольцо показывала, все такое, вот. И ну мы в принципе не очень-то как бы, ну даже подругами назвать не могу, у нас так приятельницы, вот. А она мне позвонила. И она со мной поделилась этой радостью. Вот. А потом в конце говорит, ты, извини, что я тебя вот нагружаю этим всем.
Я говорю, да что, наоборот, я так рада за тебя. Говорит, вот поэтому я к тебе и позвонила. Потому что, как ни странно, вот как ни страшно даже это все озвучивать, то что я не могу своим счастьем поделиться с моими подругами, которые остались там. Потому что меня не поймут и за меня не порадуются. Говорит, а я хочу сейчас, чтобы за меня порадовались. Представляете? Такая фигня. Как так может быть, а? Я вот совершенно обескуражена и как-то вот... И потом села, задумалась, действительно, таки да. Вот когда у тебя вот даже сейчас это происходит, да, что-то вот хорошее, и единственное, с кем я делюсь, вот это моя дочь и моя сестра. И моя подружка, которая здесь, в Америке. И все. А так мне даже не хочется ни с кем делиться. Потому что мне действительно, вот самые люди, которые я считала очень близкими, меня не поймут. И не порадуются со мной. Может, действительно, да, вот, знаете, как всегда говорилось, лучший друг познается в беде. А на самом деле лучший друг познается в радости. Потому что это действительно только истинный друг может с тобой порадоваться вместе. Вот, так что предавали ли вас подруги? И вообще, есть ли у вас подруги такие, которые вот проверенные и проверенные? Хотя, блин, ну как так вот проверенные? Ну вот вроде как проверенные были, да, у меня подруги, такие проверенные. В таких ситуациях бывали, что вообще это просто жесть. Мы вытягивали друг друга за уши из плохих ситуаций разных, да. Кусок хлеба делили. А вот когда счастье, пух, и нет. Вот, так что, не знаю, что вы думаете по этому поводу? Вот интересно узнать ваше мнение. Может, есть у кого-то какие-то примеры такие? Странно для меня, знаете, вот 54 прозрения возникло такое. Вот, так что бывают разные. Можно чего-то узнать и в таком возрасте. Чего-то нового. Наверное, наивно думать, да, вот что есть такие люди, которые... Нет, они есть. Я все-таки не буду себе... Есть 100%, и есть люди, в которых я уверена на 100%, которые не предадут. И у меня... Я не имею в виду семью, а вот из близких людей у меня две подруги, которые никогда меня не предадут. Ни в каких ситуациях. Вообще не... Вот я 100% уверена, что эти двое людей никогда меня не предадут. Потому что они имеют силу и порадоваться за меня, и в беде помочь, и выслушать. Вот. Но некоторые подруги у меня, конечно, очень сильно разочаровали. И как бы стоит такая галочка, знаете, напротив имени. Этот человек ушел из моей жизни. Поделитесь со мной, девчонки, как у вас в жизни с подружками? Ну, в общем, короче, приготовили мы эти штуки. Это вот получается, значит, такой типа куриный фарш, да, котлетки такие куриные. А внутри немножко сыра и сверху вот это вот такой вот соус томатный. Ну,
Дэн попробовал, сразу выплюнул. Вот, а я вот маленький кусочек съела. И как-то мне, не хочется. Так что, девочки, такое не покупайте. Это, невкусно, скажем так. Поэтому это все пойдет в мусор. Вот. А на ужин я вот это вот маленький кусочек съела этой вот штучки и салатик. А Денчик, как всегда, пицца-ролл. Все неизменно. Вот. Так что сегодня мы пережили еще один горячий день. Ой, моя девочка. Ой, так, давай, рви его. Давай уже, дорывай, моя китя. Дорывай. Папа новый купит. Наверное, следующий будет у меня пластиковый стул. Пусть уже этот дорывают. Вот, пережили еще один очень жаркий день. Завтра еще жарче будет. Вот. Так что завтра тоже буду себе какое-то искать занятие. Что делать. Наконец-то все-таки займусь, может быть, инкрустацией. Все никак и руки не дойдут. Все, спасибо, что со мной были в этот день. Люблю вас, обнимаю. Спасибо. Пока-пока.